Есть? Да, снимаем. Вот это легендарный утес на Икапе, внедорожнике. Это одно из самых грозных оружий мобильной войны. На нем можно быстро ворваться на позиции противника и уничтожить врага огнем. И также молниеносно запрыгнуть и скрыться. Также можно с собой достаточно большое количество боекомплекта возить. Вот. Устанавливается элементарно станок утеса, наваривается на конструкцию. Конструкция, в свою очередь, наваривается на раму. Вот. И мы имеем вот такое вот грозное оружие. Просто мощь.